Все это, друзья, вата. Вата медицинская, сахарная вата и вата стекла, то бишь стекловата. Угадайте, что я сейчас съем? Хотелось бы, чтобы Пушной в кадре съел стекловату, пишет нам Петр Алексеевич из Москвы, который не пропускает ни одной нашей программы. Нет, друзья, я съем сахарную вату. Медицинскую вату мы отошлем Петру Алексеевичу, ему нужнее, а у нас останется только стекловата. Стекловата – замечательный звукоизолятор. Поэтому, если ваша супруга храпит во сне так, что со стола падают предметы, не тревожьте ее лишний раз, переворачивая с бока на бок, а просто аккуратно обмотайте ее голову стекловатой. Ну, конечно, в том случае, если эта супруга вам больше не пригодится.